Раньше здесь магазин сгорел, сейчас сделали его красное и белое. Лучше продуктовый открыли бы. Всем привет. Сегодня 14 октября. Еду на море. Прибыл я на море. Вижу шарик в воде. Народ есть. На улице жара. 26-27 где-то. Вода 23. Землячки мои сидят. Здрасте. Здрасте. Нам только рыбалка. Шарик, привет. Мы сейчас с ним уже это играли. Не будешь он у меня покушать? Я так хочу. На, покушай меня. Пусть у меня очень... Он непредсказуемый, эта собачка. Он как бы не укусил, я боюсь. Раньше, ну, так не Вероника. Аккуратненько. Нет, ты так это рассыпаешь. Не надо, я сам его покормлю. На шарик. Сегодня голодненький. Очень. Море сегодня вообще прозрачное. Сейчас я под водой буду снимать. Ой, кто-то тебя покаябал. Брился я. Брился. Есть какой-то шарик. Ты сегодня ничего не кушал, Ника? А? Шарик. Ну ты не рассыпай. Чего ты рассыпаешь? И по моим брюкам молодец. Я так и знал. Видите, вода какая прозрачная. Вероника купаться любит вообще. В море лезет, как шарик. А где, кстати, шарик? Тут сейчас его гладил. Вот он наш шарик. Бегает по водичке. Ух, вода. Прозрачная. Четырнадцатое октября сегодня. Здесь 1.5 метра. И дно видно. Видите? Кирпичи. А вот эта полоса – песочек.
Вот с другой стороны тоже вот полоса песка. Денек. Вода почему-то теплее, чем вчера. Странно. Ищи. Ищи шарик. Чего ты? Жара на улице капитальная. Кушай давай, хватит. Отдыхающие уже плачут от него. Он гавкает, камни ему никто не кидает. Здорово, Сань. Вкусно хоть, нет? На.
Вот, шарик. Вот. Вот. Проголодался шарик, да? Красавчик он. Ты мой красавчик. Гарик, красавчик. Опять с голубем пришла. Ты где его взяла? Шарик даже голуби не трогает. Ты где у голубя взяла? Молодец, шарик, голубей не трогает. Шарик, шарик. Ага. Все?